28 января и одна из моих любимых колод с картами. И сегодня карта говорит о том, что необходимо излечить ваше творчество, ваш голос. Не бойтесь говорить о том, что вы думаете и что вы чувствуете. Не бойтесь проявлять свое творчество. Покашляйте. Не бойтесь слышать себя. Ваш голос важен для этого мира. Как иначе объяснить тот факт, что он у вас есть? Я хочу услышать ваш голос. А вы? Желаю вам приятного дня и буду рада лайку.